Я рад вас видеть на своем YouTube канале в очередной раз. Сегодня я вам хочу показать свой новенький браслетик, мужской, который я плету из паракорда, точнее уже сплел. Это одна из моих работ, где я использую ювелирную сталь. Это такое оригинальное плетение из паракорда. Сейчас я более подробно о нем расскажу. Эта сталь ювелирная, она не ржавеет, не темнеет. Долго можно находиться в эксплуатации, не повреждается так сильно, как сплавы, например, из серебра или золота. Конечно, по цвету он отличается от белого золота, но чуть-чуть такого сероватого оттенка. Если золото и серебро оно более белее, то здесь она где-то похожа более близко к белому золоту. Здесь такой элемент фиксации, точнее здесь залитая эпоксидная смола. Это для того, чтобы этот данный коннектор он не ездил по самому браслету. Бывает, здесь делают фиксацию в этих местах, такие две резиночки одеваются, и тогда коннектор не двигается. В моем исполнении я делаю так как считаю этот метод крепления более надежным. Это уже на любителя. То есть, если нужно, чтобы он передвигался, то можно, в принципе, его намертво не фиксировать. Но я считаю, что его никто менять не собирается здесь, так как замок он уже закреплен, надежно зафиксирован, то есть и вряд ли его получится поменять, это раз. И не знаю, может, конечно, есть любители, которые будут асимметрично носить его сбоку, не знаю, вряд ли. В общем, я это делаю так. Здесь в своих браслетах я всегда делаю такое оригинальное плетение из паракорда. Имитирую элемент плетения кожи, так как этот вид плетения он подходит под классический вид одежды. Я считаю его более классическим, нежели спортивным, casual каким-то. Есть такие браслеты плоские, плетут, там есть цветные вставки. Но все-таки я считаю, что более состоятельные, взрослые люди, они не всегда носят такое. Тот вариант, я считаю, что он более молодежный. Этот более классический, то есть куда-то можно одеть в ресторан, на встречу, на какую-то презентацию. Он очень будет красиво смотреться с пиджаком. Подчеркнет ваш статус. Также здесь я, видите, использую оригинальные такие замки. Это магнитный замок, но они очень надежные. То есть его просто так не рассоединить. Чтобы его рассоединить, его нужно, видите, он как в паз входит. Сейчас попробую показать. Очень легко защелкивается и очень легко расстегивается. Такой паз у него. Это обратная сторона. Очень качественные замки. Максимум, что может со временем произойти, это может, я не знаю, может через 10 лет, через 20 может выпасть магнитик, да, его слегка можно будет заменить, хотя он надежно вклеен, что исключает его выпадение. Даже если он выпадет, то есть вы его не потеряете, то есть потому что он держится так. То есть, потерять, конечно, можно все, но вероятность это 1% из 100. То есть вы почувствуете, когда, например, если будет, допустим, может быть, предположим, что может выпадать магнитик, это исключено, конечно. Ничто не вечно, мы на это оставляем какую-то долю процента. Очень классная застежка, она мне очень нравится. И главное, что она продолжает силуэт браслета, не прерывает его. Дизайн. Такой великолепный браслет.
такая вот оригинальные такие насечки выполнены. Что-то мне напоминает кожу дракона. Это вот сугубо лично мое видение. Такой вот классный браслет. Данный браслет уже изготовлен для человека. То есть также могу изготовить в любом цвете. Может быть, черный паракорд, какой вы захотите, в принципе, коричневый. Вот, но мне понравился бордовый, я предложил человеку, он не отказался. Такой оригинальный браслетик. Он такой мягкий. То есть, если он, в принципе, даже запачкается, его можно постирать с порошком и носить дальше. Вот. Я уже как-то говорил в видео, что стараюсь вот использовать, но тяжело в обработке. Это вот ювелирная сталь. Это тугоплавкий материал, его тяжело обрабатывать, но он того стоит. Если его один раз уже обработаешь, то он будет долго служить вам верой и правдой, вы будете носить его с удовольствием. Надеюсь, каждый день. Такой вот оригинальный браслет. Также вот эти коннекторы, да, они могут быть индивидуально по вашему заказу изготовлены. Можно будет разработать 3D дизайн этого коннектора. Ну, в основном я стараюсь сделать на свой вкус, и людям нравится то, что я делаю. Какие-то буду другие виды коннекторов делать. Пока застежка вот такая, может будет какая-то другая в следующих моделях. Ну, пока вот такая. Ну, точнее, она может быть, механизм такой же будет. Здесь может быть что-то добавится из элементов дизайна. Ну, под классику мне он больше всего нравится, этот вид замка. То есть он не привлекает, бывают такие, делают массивные замки, но они привлекают на себя все внимание. То есть здесь главная функция, внимания браслета, это берет вот эта вот передняя часть. Конечно, если вот этого не делать, сделать просто какой-то облегченный вариант без вот этого коннектора, то тогда есть возможность дополнить этот браслет какой-то там более красивой застежкой. Хотя она находится с внутренней стороны запястья, и не особо смысл ее, она и так прячется, что ее как-то видно там. Единственное, что кто-то может, конечно, носить его вот так, тогда есть возможность, точнее, сделать более какой-то красивый замок, это все пообыграть. Но если нет такого желания, тогда просто одеваем и носим. Очень крутые браслеты, качественные, это не Китай. Я ничего против Китая не имею, потому что Китай молодцы, но просто некоторые вещи они как-то делают по-своему. Они делают хорошие вещи на самом-то деле, но они также стоят денег. Просто я стараюсь делать эксклюзивные вещи, это для меня самое главное, это эксклюзивность. То есть я могу, конечно, изготовить таких браслетов там 100 штук, может быть даже меньше, если сравнивать, то есть я продаю на всю Россию, 100 штук это вообще это вообще не считаю за количество. То есть если другие производители их делают тысячами, сотнями тысяч, то если даже если в одном городе сделать 100 штук, продать, там очень такая вероятность редко, что эти люди встретятся, где-то пересекутся. Посмотрите, какой он классный вообще. Я сам такие ношу. Кайфовое плетение. Кожу я не использую, потому что она непрактична, она ссыхается, усыхается.
запахи впитывает. Это тоже, конечно, впитывает, но это можно постирать. Кожа просто к влаге она не очень. Вот. Теряет свой внешний вид. Ну, как-то я по своему личному опыту знаю, что кожа, она не очень. Тем более натуральные кожи, это вообще, то есть, что с ними начинает происходить, они теряют свой внешний вид, хоть кто бы там, что бы там ни говорил, но это совсем не то. Ну, в общем, я делаю вот такие вот браслеты. Если у кого-то есть желание приобрести, можете мне писать в контакты мои, в WhatsApp. Также оставлю ссылку на свой Инстаграм. Вот если YouTube, конечно, ее не будет блокировать. Пожалуйста, пишите, звоните, отправлю в любой город. Вот, также у меня доставка по России у меня бесплатная. Вот, и если какие-то там проблемы с моими браслетами, в любой момент вы можете мне прислать, я исправлю или сделаю вам другой. Ну, в общем, в зависимости от ситуации. Стараюсь всегда как-то выходить и идти на уступки для своих клиентов. Вот, еще как бы пока что жалоб больших не было. С них вообще их не было. Я стараюсь обсудить все до начала изготовления браслета, чтобы клиент был оставался максимально доволен. Вот так вот тогда. В принципе, я все сказал, показал. Смотрите за моими видео на моем канале. Меня зовут Алексей Богатырь. Я делаю браслеты ручной работы. Все, всего доброго, пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, обязательно следите за новыми видео. Буду очень рад, если вы будете смотреть мои видео. И, конечно же, еще больше буду рад, если вы будете носить мои браслеты. Это уже по желанию, по вашему. Всего доброго. Пока-пока.